я задаюсь вопросом, как из прелесть, что за дурочек, превращаются и получаются ужас, что за дуры. Потому что вот мы сейчас, ну, я будущая свекровь. И меня, конечно, очень интересует, какая жена будет у моего сына. Я вижу девочек, да, так думаю, блин, вот это была бы хорошая девочка для моего сына, и вот это вот хорошая девочка для моего сына. Но когда я посмотрю на их мам, я думаю, ой, не надо мне такой девочки, не надо. Потому что мама это что-то невероятное. Это что-то невероятное. Блин, наверное, я очень сильно привередливая.